Начало 16 века. После сдачи Родоса османам, орден госпитальеров на протяжении 8 лет скитался в поисках нового дома. Папа Римский, а также европейские монархи восхваляли орден за героизм, проявленный при обороне Родоса, но при этом не торопились передавать свои земли во владение госпитальеров. В 1530 году император Священной Римской империи Карл V по просьбе Папы Римского решает передать во владение ордену госпитальеров остров Мальта и соседний остров Гоцо, а также город Триполи, который испанцы захватили в 1510 году. В обмен на полученные территории орден обязался не поднимать оружие против императора, а также обеспечить защиту североафриканского побережья от османских каперов и берберских пиратов. На начальном этапе рыцари были недовольны подарком императора, так как Мальта была небольшим слабонаселенным островом, поэтому многие рыцари мечтали о возвращении на Родос. После того, как орден обустроился на Мальте и начал грабить османские суда, в казну рыцарей начал поступать существенный доход, что позволило им по достоинству оценить удачное расположение острова. Ради справедливости следует отметить, что грабежом торговых судов противника занимались не только госпитальеры, но и османы. Свои действия обе стороны оправдывали войной за веру, но на самом деле грабеж торговых кораблей противника приносил очень серьезный доход. В 1535 году император Карл V организует поход с целью завоевания Туниса, в котором принимают участие и госпитальеры. Сам поход оказался довольно удачным, так как Карлу V удалось захватить довольно большой участок тунисского побережья. После оказания помощи императору, госпитальеры вернулись к своему обычному занятию, а именно к борьбе с берберскими пиратами и османскими корсарами, а также к захвату мусульманских торговых судов. Как упоминалось ранее, грабеж торговых судов был делом довольно прибыльным. Получаемый доход орден в первую очередь тратил на возведение укреплений на острове, которые оказались как нельзя кстати во время предстоящей осады Мальты. Так как начиная с середины 40-х годов 16 века нападения османских корсар стали более интенсивными, орден начал строительство дополнительных фортов для защиты Мальты, а также был вынужден приступить к более активным действиям. В 1550 году госпитальеры организовали поход против османских каперов. Корабли ордена зашли в бухту города Магдия, в которой базировались суда османского адмирала Тургут-Реиса, и подожгли их. Несмотря на то, что нападение госпитальеров было довольно удачным, при его планировании рыцари недооценили силы осман в регионе. Совсем скоро после нападения ордена Тургут-Реис получил подкрепление в виде флота во главе с османским адмиралом Синаном Пашой. Обеспечив себе подавляющее численное преимущество, османы нанесли ответный удар по базе ордена. В июле 1551 года османы высаживаются на Мальте. Они предпринимают попытки занять города Биргу и Мдина, но эти попытки оказались неудачными. Чтобы не терять людей в бесплодных атаках на укрепления Биргу и Мдины, османы перебрасывают свои силы на соседний с Мальтой остров Гоцо. После продолжительного артиллерийского обстрела цитадели на острове Гоцо, османам улыбнулась удача, и местный губернатор Джелатиан де Сесса принимает решение прекратить сопротивление и открыть ворота крепости. После занятия Гоцо османы не стали снова атаковать Мальту, а вместо этого они отплывают по направлению к городу Триполи. В городе находился небольшой гарнизон, состоявший из рыцарей ордена, и после непродолжительного сопротивления 14 августа Триполи попадает в руки осман. Таким образом, единственным владением ордена осталась Мальта. Понимая, что османы не станут останавливаться на достигнутом и в скором времени атакуют Мальту, магистр ордена Клод де ла Сангль направляет все силы на укрепление обороны острова.
Всего за полгода путем строительства новых фортов и укрепления старых магистру к 1552 году удалось превратить Мальту в надежную военно-морскую базу. Так как возведение укреплений – дело довольно затратное, рыцари принялись более интенсивно грабить османские торговые суда. В течение нескольких лет орден и османские корсары сосредоточились на разграблении торговых судов и в серьезные конфликты друг с другом не вступали. К 1559 году османский адмирал Тургут Реис, под контролем которого находился город Триполи, сосредоточил под своим командованием довольно внушительные силы, что позволило ему начать совершать набеги на испанское побережье. Это, конечно же, не понравилось испанскому королю Филиппу II, который принял решение организовать крупную морскую экспедицию, чтобы изгнать османских каперов из Триполи. К испанской эскадре присоединились и корабли госпитальеров, но в этот раз удача была на стороне осман. В морском сражении, которое состоялось в мае 1560 года поблизости от острова Джерба, османский адмирал Пияле-Паша сумел разгромить испанскую эскадру. После поражения поблизости от острова Джерба, госпитальеры прекрасно понимали, что в скором времени османы нападут на Мальту. Дело в том, что остров обладал очень выгодным положением и не только позволял контролировать морские пути, но и смог послужить для осман плацдармом для завоевания Сицилии. Уже в августе 1560 года новый магистр госпитальеров Жан де Лавалет разослал приказ всем рыцарям ордена, которые находились за пределами Мальты, чтобы они были готовы при получении вызова оперативно вернуться на остров. Одновременно с подготовкой к вторжению осман, госпитальеры продолжили нападать на мусульманские торговые суда. В середине 1564 года один из рыцарей ордена, Матюрин Рамегас, смог пленить много высокопоставленных османских чиновников, среди которых Беллербей Каира и Вали Александрии, а также кормилицу дочери султана Сулеймана. Именно успешные действия Рамегаса дали османам формальный повод для нападения на Мальту. В конце 1564 года султан Сулейман принял решение захватить Мальту и покончить с орденом. При этом османы прекрасно понимали, что в этот раз бороться с госпитальерами будет сложнее. Дело в том, что Мальта значительно меньше Родоса, а следовательно найти на острове достаточно припасов для снабжения своей армии они не смогут. Более того, так как Мальта находилась вдали от османского побережья, доставлять припасы для своей армии будет довольно сложно. Проанализировав упомянутые проблемы, османский султан решает, что захватить остров необходимо за 6 месяцев. Командующим флотом, который был направлен на Мальту, султан назначил Пияле-Пашу, а командующим сухопутным войском, которое должно было овладеть укреплениями Мальты, был назначен Кизил Ахметли Мустафа Паша. При этом Сулейман по неизвестным причинам не указал, кто из них будет главнокомандующим, а также приказал согласовывать все свои действия с Тургут Реисом, который ранее уже атаковал Мальту и был знаком с ее укреплениями. Кроме того, османский султан договорился о помощи в борьбе против ордена госпитальеров с североафриканскими беями. В это время орден госпитальеров, понимая неизбежность атаки осман, занимался укреплением своих оборонительных сооружений, а также накоплением в крепостях и фортах пороха и припасов. После того, как госпитальеры получили известие о приготовлениях осман и поняли, что в скором времени они атакуют Мальту, магистр приказал оперативно собрать весь урожай на острове и уничтожить незрелое зерно. Также по приказу магистра были отравлены все колодцы за пределами крепостей, чтобы лишить осман возможности пополнять запасы. Орден попросил помощи у европейских монархов, но император Священной Римской империи Максимилиан сдерживал осман на своих границах и просто не имел свободных войск. Франция была ослаблена религиозными войнами и также отказала в помощи. Что касается англичан, то они просто не планировали помогать католикам.
Папа Римский смог помочь госпитальерам лишь деньгами, и только Испания, которой принадлежала находящаяся поблизости от Мальты Сицилия, пообещала прислать военную помощь. Перед началом боевых действий силы сторон выглядели следующим образом. В распоряжении ордена было около 1100 рыцарей вместе с оруженосцами, а также 1200 наемников. Кроме того, орден располагал примерно 4000 воинов, набранных из местных жителей. В общей сложности численность защитников острова составляла от 6100 до 8500 человек, часть из которых были командами мальтийских кораблей и непосредственного участия в боевых действиях не принимали. Что касается осман, то их численность в зависимости от используемых источников колеблется от 22 до 48 тысяч воинов. В настоящее время историки сходятся во мнении, что численность османской армии составляла около 35 тысяч человек. При этом около трети из них являлись командами османских кораблей и в осаде укреплений участия не принимали. Османский флот достиг берегов Мальты 18 мая 1565 года. 19 мая суда осман бросили якорь в заливе Марсашлок в 10 километрах от Великой Гавани. В этот же день бывший христианин, служивший у осман, сбежав с корабля, добрался до госпитальеров и рассказал им о планах осман, а также о разногласиях между Пиали-пашой и Мустафой-пашой. Из-за этих разногласий военный совет осман продолжался вплоть до прибытия 22 мая Тургут-Рииса. В конце концов военный совет завершился, и османы начали высадку на Мальту. После завершения высадки 23 мая османы установили свои орудия напротив форта Сан-Тельмо, который защищал вход в Великую Гавань, и начали обстреливать укрепления форта. В это время госпитальеры предприняли вылазку. Кавалерия ордена попыталась атаковать позиции осман, чтобы не позволить им обстреливать форт Сан-Тельмо. Но столкнувшись с численно превосходящими силами противника, госпитальеры были вынуждены отступить. Убедившись в подавляющем численном преимуществе осман, орден принял решение не совершать вылазок и сосредоточиться на обороне. Магистр ордена прекрасно понимал, что османы прежде всего атакуют форт Сан-Тельмо, поэтому перебросил в него большую часть своей тяжелой артиллерии. Он надеялся на то, что османам не удастся взять форт до прибытия обещанных подкреплений из Сицилии. 3 июня османы предприняли попытку штурма. В результате стремительной атаки янычарам удалось захватить ров, но гарнизон форта, численность которого не превышала 300 воинов, контратаковал и смог выбить янычар с захваченных позиций. Новую атаку османы предприняли 7 июня, но и в этот раз удача оказалась на стороне защитников форта. К этому моменту укрепления форта были серьезно повреждены османской артиллерией, а его гарнизон понес существенные потери. Поэтому комендант отправил сообщение великому магистру с просьбой разрешить ему покинуть форт, предварительно взорвав его. Магистр отдал приказ продолжить оборону, так как надеялся на скорое прибытие сицилийских подкреплений. 8 июня комендант Сан-Тельмо вновь попросил у магистра разрешения покинуть форт. Магистр снова не дал своего согласия, а вместо этого прислал комиссаров, которые должны были оценить обстановку на месте. Вместе с комиссарами 10 июня в форт прибыл рыцарь Константин Кастриота вместе с сотней воинов. Защитникам форта было передано послание от магистра о том, что есть надежные люди для обороны, а трусы могут спрятаться в Биргу. Прибытие подкрепления, а также слова магистра воодушевили гарнизон, и он продолжил обороняться. Османы в свою очередь стали обстреливать форт круглосуточно, а 16 июня к обстрелу форта подключились османские корабли. 17 июня османы организовали военный совет, в ходе которого они пытались понять, почему им до сих пор не удалось занять форт.
После совещания было принято решение, что главная причина состоит в том, что защитники Сант-Эльмо постоянно получают подкрепление из форта Сант-Анджело. Отдельного упоминания заслуживает тот факт, что батареи Сант-Анджело также вели огонь по осаждавшим Сант-Эльмо османам, из-за чего те несли серьезные потери. По этой причине было принято решение возвести напротив форта стену из земли и камня для прикрытия своих аркебузиров и орудий, которые должны были не допускать подкрепления в форт Сант-Эльмо. Во время строительства стены Тургут Риис, который лично командовал работами, получил серьезное осколочное ранение и вскоре скончался. Несмотря на это, возведение стены было завершено, и защитники Сант-Эльмо потеряли возможность получать подкрепление. 23 июня османы начали последний штурм бастиона Сант-Эльмо, гарнизон которого к этому моменту составлял около 60 воинов. Так как порох закончился еще день назад, защитники крепости использовали лишь холодное оружие. Через 4 часа после начала штурма османы захватили форт, перебив его защитников. Несмотря на несогласие Пияли-паши, Мустафа-паша приказал обезглавить тела погибших рыцарей и, распяв их на крестах, бросить в залив. Магистр ордена в долгу не остался. Он приказал обезглавить всех османских пленников и, зарядив их головы в пушки вместо ядер, перебросить османам. Свой поступок магистр объяснял желанием научить Мустафу-пашу воевать как солдат, а не как мясник. После занятия Сант-Эльмо османы установили свою артиллерию на вершинах гор Карадина и Святой Маргариты, которые окружали Биргу и Синглею. Они предусмотрительно укрепили свои позиции при помощи траншей и стен, чтобы предотвратить вылазки госпитальеров. Обещанное подкрепление так и не приходило, потому что вице-король Сицилии Дон Гарсия из Толедо не решался идти на помощь Мальте, чтобы не ослаблять оборону Сицилии. Ему все же пришлось отправить небольшое подкрепление, состоявшее из 42 мальтийских рыцарей, которые не успели вовремя прибыть на остров, и 600 испанских пехотинцев. Это подкрепление высадилось на острове ночью 29 июня, что позволило госпитальерам укрепить оборону Биргу, а также повысить моральный дух защитников Мальты. Понесенные при осаде Сант-Эльмо потери заставили осман не спешить начинать новые атаки. Вместо этого Мустафа-паша предложил госпитальерам капитулировать, в обмен на возможность покинуть остров, забрав с собой все свое имущество и вооружение. Великий магистр ответил отказом. Чтобы атаковать Синглея с двух сторон, османы перетащили небольшие суда через гору Шиберас, Великую Гавань. Атака началась 5 июля. Османские суда атаковали Синглею, в то время как сухопутные силы атаковали форт Святого Михаила, прикрывавший город. Так как атаки на Синглею не приносили никакого результата, османы решили изменить тактику. Им удалось скрытно подложить мину под бастион Кастилии, обеспечивавший защиту Биргу. Это стало полной неожиданностью для госпитальеров. После взрыва в стене бастиона образовался пролом, в который хлынула османская пехота. Рыцари, которые думали, что османы сосредоточены на атаке Синглеи, растерялись и не смогли организовать оборону. Ситуацию спас 70-летний магистр ордена госпитальеров Лавалет, который, схватив меч, ринулся в атаку. Пример магистра воодушевил госпитальеров, и им удалось вытеснить осман за крепостные стены. 19 августа османы снова атаковали бастион Святого Михаила и бастион Кастилии. Магистр ордена, несмотря на свой преклонный возраст, активно участвовал в боевых действиях и был ранен в ногу. В итоге атака осман была отбита, и они отошли на исходные позиции. 23 августа орден организовал военный совет, на котором было принято решение отступить, сосредоточив все силы в форту Сант-Анджело. Лавалет отверг это предложение, так как форт не мог вместить всех защитников острова,
а также потому, что просто не хотел бросать жителей Биргу. Боевые действия продолжились, и к концу августа у осман закончились запасы пороха, так как отправляемые на Мальту из Туниса корабли с боеприпасами успешно перехватывались христианскими каперами. В начале сентября погода начала ухудшаться, как и отношения между османскими командующими, которые пытались свалить вину за военные неудачи друг на друга. Совсем скоро в лагере осман началась дизентерия, которая не только косила их ряды, но и серьезно подорвала моральный дух. В сложившейся ситуации Мустафа Паша принимает решение атаковать Мдину, чтобы османская армия смогла перезимовать в городе. Мдина не могла похвастаться сильным гарнизоном и укреплениями, но при этом ее губернатор был очень сообразительным. Он переодел горожан в солдатскую форму и приказал им занять позиции на валах. Также он отдал приказ начать стрельбу по османам с большого расстояния. Деморализованные дизентерией и безрезультатными боевыми действиями, османы решили, что Мдину охраняет мощный гарнизон, и отступили, так и не начав атаку. Осада Биргу и Синглеи продолжилась в виде вялых перестрелок и нападений на бастионы Кастилии и Святого Михаила. 25 августа вице-король Сицилии во главе 6000-ной армии все-таки отправился на помощь мальтийским рыцарям. 7 сентября подкрепление достигло острова и высадилось на пляже Мелиена. Сам вице-король после высадки десанта отправился на Сицилию, пообещав вернуться через неделю с дополнительными силами. Его корабли, проходя мимо залива Марса, дали залп в честь гарнизона Сант-Анджело и тем самым оповестили как осман, так и защитников острова о прибытии подкрепления. Мустафа Паша, решив, что орден получил мощное подкрепление, отдал приказ спешно снять осаду и грузиться на корабли. Совсем скоро османы получили от разведчиков сообщение о том, что численность подкрепления составляет всего 6000 солдат, вместо 16, которые были изначально обещаны магистру Госпитальеров. На спешно организованном военном совете османы приняли решение немедленно высадить войска на остров и атаковать прибывшее подкрепление. Тем временем подкрепление во главе с Лакорном продвигалась навстречу Госпитальерам, не обращая внимания на высадку осман. Лакорн разбил лагерь поблизости от деревни Наксхар. 8 сентября он получил послание от магистра о том, что 9000-е войско осман движется по направлению к нему. Люди Лакорна были в гневе после перехода по разоренному османами острову и при виде османского войска пошли в атаку, не дождавшись приказа. Османы, в свою очередь, деморализованные неудачами и ослабленные безрезультатной осадой, не были готовы к такому повороту событий. После непродолжительной схватки они начали спасаться бегством, пытаясь вернуться на свои корабли. Лакорн преследовал бегущих осман до того момента, пока они 12 сентября не погрузились на свои корабли, чтобы навсегда покинуть Мальту. Пияли Паша и Мустафа Паша заранее отправили сообщение султану о своем поражении и получили приказ зайти в Константинополь ночью, чтобы не пугать местных жителей видом своих потрепанных кораблей. Сулейман был в гневе и, заявив, что османская армия может торжествовать лишь в его присутствии, начал подготовку к новому походу на Мальту. Но осенью 1566 года на Константинопольских верфях случился пожар, который уничтожил все строящиеся для похода против Госпитальеров корабли. В этом же году Сулейман умер, а его сын Селим II уже не планировал походов на Мальту. Что касается Госпитальеров, то они получили огромный авторитет в христианском мире и продолжили совершать нападения на османские военные и торговые суда. Если вам понравилось это видео, то обязательно подписывайтесь на мой канал. Будем разбираться в истории вместе.